Видите, к сожалению, еще опасность для Одеси йде. цель, щоб нам положити енергосистеми. Я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я Льона Захарченко, і до нас доєднується Олена Дун. Вітаю вас, пані Олено, рада бачити. Вітаю. 17 грудня записуємо дане інтерв'ю, і останні дні Путін знову почав погрожувати арешникам. В усіх пабліках про це пишуть, тому хочеться зрозуміти просто це погрози, чи дійсно планується запуск арішників в найближчі дні в тижні? Нет, тут карта пассива выпадает. Ну, видите, вот то, что он находится там же еще на Беларуси, его разм... Беларуси, вернее, его разместили. Но пока это так, в информационном пространстве он его. Больше погрозы, да. чем готовность до дій перейти. Он как вариант, он стоит перед выбором. Но это вот, знаете, как вот, к сожалению, помните, когда под Днепру летело тогда, но так. без начинки. Угу. Он стоит перед выбором, чтобы так сделать. Но без начинки, еще раз повторюсь, без начинки. Стоит перед выбором. А вообще как бы карта пассива, это только пока погрозы. Еще раз, с ним что-то не так. Они его сами боятся, Вот, чтобы его ну, угу. запустить в том виде, в полном, да, с этой начинкой ядерной, они его сами до чертиков боятся. Да, Паша что подумала, знаете, это все таки что запустят, и в них же и воно, и жахнет. Да. А они уже у них так было. Так, есть, так. Перед выбором как вариант, но без начинки. Ну так, чтобы по mm -hmm. и то неизвестно куда и что с ним, как он действительно. Не Угу. А, зараз хочеться трішки поговорити про міста, які за останні дні тижні обстрілюються найбільше, хочеться зачепити тему Одеси, тому що бачимо, що зараз ворог не дає спокою місту. Що надалі? Які цілі переслідує ворог? Чи буде затища, чи е, планує до кінця місяця добувати Одесу, і, власне, для чого? Що, що саме їм потрібно? Ну, видите, то что, ну там же заявления звучали, что они хотят там от, отсоединить Украину от Юга, mm -hmm. но планы вот именно сухопутным, ну военным путем это невозможно. Видите, к сожалению, еще опасность для Одессы идет, и здесь опять, да, здесь вот вот максимум поднять градус недовольства это то, что все время по Одессе показывала, раскачать ситуацию внутри Одессы, вот в таком плане, потому что ну по-другому никак. Ну, опасность остается, видите, диверсии каких-то я говорила для Одессы, кроме еще Одесской области, сюда же и Николаевская область, юг, вот мы берем юг сюда, опасность диверсии остается. Но, к сожалению, пока так. У меня там выпадало то, что касательно энергосистемы. Видите, я ее буду делать. Сейчас мы посмотрим, что со светом будет. Потому что сейчас для Одессы. Одесса, что у меня будет со светом. Дальше. Энергосистема Одесса. Еще тут такое, смотрите, тут еще вот, на юг именно и не на Одессу. Тут камень э, преткновения. Здесь идет речь, видимо, о том, что э, либо же вот со стороны США, я не знаю. Скорее всего, это может быть карта Британии, опять же, да. Вот именно Западом, мы будем говорить. Здесь нет прямо явно карты э, США что там у них свои планы, да, вот, ну, допустим, Британия, она открыто высказывается в отношении Украины, она ее поддерживает. И то есть тут свои планы по поводу воды. Я уже не раз говорила, что у них планы разместить там были, опять, вот, поднять те старые планы, которые были до войны, сделать военно-морскую базу грубо говоря. Чего, почему Кремль и сделать все, чтобы этого не произошло? Ось, тут, знаєте, як камінь преткновения між Западом і Кремлем. Так, що, зараз я ж по поводу... Так, світло ми ще хотіли б подивитися. Давайте Одесу окремо, і взагалі Десь... потім хочете Україну, бо там ніби обіцяють стабілізувати. Десь що з Ну, опасность дрона, она все равно остается ударом нестабильно. Ну, то есть, как бы сделают, да, есть опасность того, что они опять начнут. Ну, давайте, вот да, тут опять оно выпадает, но оно выпадает под вопросом, Мы это говорить не будем. Здесь эм, работают над тем, здесь не только свет, а вот как бы стабилизировать ситуацию для самой Одессы, Одесской области. В этом плане работают. Э, с намеком скажу, что сюда же. Приймають участь опять запад да сюда. вот в такому плані давайте тоді ще всю Україну подивимось, тому що нібито зараз обіцяють, що ситуацію стабілізують. Хочеться розуміти, чи вдасться це зробити, чи ворог зараз завдасть нових масованих атак, і власне ситуація не буде країну ситуацію з по Україні. Ну, видите, как работа, да, работа ведется, но, к сожалению, видите, и опять же удары идут. То есть ее опять, с одной стороны, да, а с другой стороны, цель. Цель, чтобы нам положить энергосистемы. Я вот делала сегодня расклад, почему там Род Путина Песков сказал, что они не хотят рождественского перемирия. Они хотят мира, mm -hmm. да? Но это вообще цинизм в высшей степени. Потому что они надеются нам положить энергосистемы. И вот этот пик, раскачать ситуацию, то есть если мы взяли Одессу, Одесскую область, да, рассмотрели отдельно, вот такую же ситуацию они хотят в Украине, да? То есть они вот раскачивают ситуацию таким образом. То есть пик чтобы у нас ну терпец у нас не рвался, да, пик ну плохо знают украинцев. Ви зараз зачепили тему різдвяного перемир'я, хочеться все ж розуміти, чи будуть якісь принаймні домовленості до кінця цього року, тимчасові, або, можливо, постійні, які згодом будуть удосконалюватись, чи взагалі не варто розраховувати, що щось таке буде? Ну, дивіться, там Паша маленька... – це маленька карта. Так є маленька надіжда, що то можуть достигнути. Ну, опять же. переброшу со стороны Кремля, им все не так. Это называется, не знаю как, но все не так, лишь бы пошли на их соглашение. Поэтому даже при любом раскладе, если что-то и достигнуто будет, они все равно его сорвут. То есть оно все равно не будет так, как оно будет прописано. А тут, до речі, щодо цього була нещодавно така заява про те, що у випадку, якщо все ж таки Росія не буде дотримуватись умов, на які підуть і порушить їх, то США надасть військову відповідь. Чи дійсно США готові надати цю військову відповідь? І що це? Це просто додаткове постачання Україні і українськими руками ця відповідь, що буде з боку їхнього завданого удар по території Росії. відповідь, відповідь е, а... Це просто да, відповідь. Не сказано Кремлю, Росії чи Україні. Да? Росії, Росії. Ні, вони... конкретно була заява, що якщо Росія порушить певні умови, буде далі атакувати, то тоді США надасть військову відповідь. Відповідь. Ну... Понимаете? Ну, смотря что иметь в виду. Вот чтобы прямо конкретных действий я здесь не вижу. Конкретных действий, чтобы они дали, нет. В случае нарушения. Ну, это как вариант, как вариант, это помощь. Это что-то дать mm -hmm. Украине. И то, как продать, не дать, а продать. Чи можемо ми розраховувати на те, що будуть додаткові санкції проти Росії, які дійсно ускладнять їм багато чого? Додаткові санкції проти Росії. Но они пытаются делать все, видите, чтобы их эти санкции не наложили и не просто не наложили, а хотя бы что-то сняли. И вот здесь, смотрите, здесь есть какая-то какой-то хитрый ход со стороны Кремля. Это, видимо, все, что касается ресурсов. Ресурсы это у нас нефть, да, то, что упал, упала цена за баррель, ну, низко, рекордно низко, и то, что им совсем не выгодно сделать ряд каких-то мощных провокаций, что ли они хотят. Но я так понимаю, чтобы... Понятно, на картах не написано какие это страны, но здесь идет речь о повторении ситуации, которая была. Возможно, опять, да, конфликт между Израилем и Ираном, да, вот что-то наподобие вот таким, за счет определенных скрытых террористических действий по миру. Також хотілося б продовжити тему українських міст, місто, яке обстрілювалося зокрема, цієї ночі, це Запоріжжя. Хочеться розуміти, якою ситуація буде там. спокойно все равно не дадут они спокойно жить работа все равно опасность для за ну, там еще плюс эти... зрадники или сборы информации шпионы есть тоже цель видите опасность остается опасность остается даже самое что мы говорили для запорожья перечислять не буду, это, ну, все начиная там от медицинских учреждений там и прочее, прочее, прочее. Цель, преследование цели, видите, энергосистемы, конечно же, сюда все вместе, чтобы тоже, видите, раскачивать ситуацию. Давайте тоді подивимо ще Херсон, тому що там теж ситуація не з найкращих. Обстріли продовжуються. Як буде далі? Ну, пока еще, да, опасность остается агрессивно настроена. тоже десятка мечей. Ну, там, на жаль, ми знаємо, да, они, они, там просто у них безпреділ з цими дронами. Опасно идет для життя. І Київ, давайте теж подивимося, До кінця цього року, до кінця цього місяця. Ну, на ближайшее. Головная мета. Киев, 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 Ну, понятно, создать, видите, тяжелую ситуацию, Киеву они хотят планы. Центр Киева, это еще карта Зинского, да, по-другому, это э, урядовый, урядовый квартал. квартал, да, там вот это центр Киева, это вода около воды. Ну тут все и дети и производство и медицинские учреждения положить связь каким-то образом или что-то вот почему-то последнее время вот по этой карте еще идут вышки это может быть вышки там телевизионные или же вот ну, связь может быть. Но так как они хотят, видите, у них не получится этого сделать. Передвижение, перемещение, ну, ЖД, сообщение, любое, там, метро. Опасность теракта очень велика. И мы знаем, что сейчас пред, ну, предотвращают спецслужбы, делают все усилия, чтобы предотвратить теракты. Вот на празднике особенно, это касательно всей Украины. Говорю, то же самое, видите, как и за рубежом. Тоже опасность большая теракта, в том числе перемещение и передвижение любого. Ну, агрессивно настроен. Здесь работа в Ну, а самая главная цель, конечно, энергосистема, чтобы тепло, вода, ну, чтобы вот это все как бы. Вы сейчас сказали про то, что действительно и по Европе будет небезпека терактов. Планируют ли вони завдать удары по территории Европы, по территории стран НАТО? Ну Европу я предупреждала ну, довольно длительное время. И вот появляется так, информация, так. что в Германии предотвратили очень мощный теракт как раз-таки на, Рож... на рождественские праздники, там, где много народа собиралось. Это был бы достаточно мощный негативный теракт. Что мы там смотрим? Удары. удары так, удары по куда Европе. Удары, по Европе. Ну, здесь не про удары, опять же, здесь остается опасность первым лицам. Это вот как я смотрела в том числе Зеленский первые лица Украины, в том числе первые лица Европы, включая Лукашенко, сюда же идет опасность. Там с, все, то есть теракты. Здесь не про удары, здесь про теракты. Угу. И здесь вот то, что касательно сама территории Беларуси, тоже здесь остается опасная ситуация для самой Беларуси, потому что путем подставить и сейчас понятно, я раньше, ну, карты это показывали достаточно длительное время, то, что они хотят это сделать. Сейчас понятно, плюс еще почему, потому что у США, видите, США пошли на сближение с Лукашенко, они хотят оторвать Беларусь от США и тоже действовать скрытыми способами. То есть вот опасность на границе, опасность, опять же, да, повторюсь, я сегодня в раскладе в своем говорила, еще один новый подземный тоннель открыли в Польше, да, который ведет с Беларуси. Ну, там говорят, что они пускали мигрантов. Беларусь пускала туда. Но там на самом деле не только мигранты, там я думаю, что там и взрывчатка, и еще что-то такое, но ну, то, что относится к войне, вот к войне, к террористической деятельности. Поэтому соседям с Польшей надо быть действительно очень внимательными. Європа надалі заркзакриватиме очі на це. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що і слід у всіх цих терактах і провокаціях вони вперто не будуть визнавати Росію агресором і приймати якісь дії. Ну от якщо раніше карти показували, що у Європі є шанс і збіжати війни. Ну то есть що шанс є сьогодні, коли я відділа на Білорусь. Там уже открыто, ну, четко показана пятерка мечей, что вот уже, да, то есть, ну, упущенное время, упускалось время. Поэтому опасность войны для Европы, она теперь реально возрастает. Реально возрастает. Ну, это, это тоже, про что мы с вами говорили уже очень ну, давно, но жаль, вы не было сделано. Да. Открывается опасность военных действий со стороны Опасность военных действий, кстати. Ну, вот смотрите. То есть здесь не просто про военные действия, здесь опасность про дроны и про ракеты. Но ракеты это, может быть, единичный случай, они показывали. То есть угроза обстрелов или обстрела, или запуска чего-то для, для Европы остается. Но, по большому счету, здесь удивительного ничего нет, потому что через границу к нему уже залетало. И залетало не один раз. Угу. И залетало, и вылетало. Mm, то Тут вже реально така. Це не значить, що це зараз, але плани у них реальні. Що ж, будемо прослідковувати, як надалі буде розвиватися ситуація. Сподіватимемось на те, що плани ворога залишаться лише планами і не вдасться їх реалізувати. А, дякую вам, пані Олена. Дуже дякую ну, за цю увагу. Да, я по Білорусі теж дивилася, тому що там ну, негативне все время картин mm -hmm. падають. То есть работают над тем, есть те люди, да, ну, ну разведка, да, грубо говоря, не будем да, говорить, да. какая разведка, совместно работает над тем, чтобы не допустить этого. Ну, потому что ну, с, ката с катастрофическими последствиями они хотят, чтобы еще негатив пошел на соседние страны. То есть частично предотвратить это можно или уменьшить можно. Ну, тут надо... І ще раз бути уважними. Обов'язково будемо надалі проглядати це питання, розуміти, щоб краще, чи є пряма загроза зараз території Білорусі, тому що розуміємо, що якщо буде цей теракт, то і нам може дістатися, да. і власне іншим країнам. Ну зараз вони тільки пугають, вони зараз тільки mm -hmm. запугують. Ну, скриті якісь действия, да. не так. І вдоль границі можуть бути скриті какие-то. Це не протиження, ні. То, что касательно Украины, это понятно, это то же самое, как и раньше, разгонять эту ситуацию, чтобы мы как бы оттягивали свои силы сюда. Вообще у них цель, это действительно они настроены на Европу, уже реально. Я дуже дякую вам за ці важливі попередження. Хочу нагадати нашим глядачам, що якщо у вас під час інтерв'ю виникли свої запитання, ви можете їх писати нижче під цим відео. Спробуємо подивитися їх наступного ефіру і дати вам відповіді. Сподіваюсь, будуть позитивними для нас. Також хочу нагадати, що у нашої прекрасної гості є свій ютуб канал. доєднуйтесь до нього. Посилання знайдете нижче під цим відео. Не забувайте також доєднатися до нашого ютуб каналу. Поговоримо плюс. Зробіть це просто зараз, щоб не пропускати наші нові інтерв'ю. Бережіть себе, мирного, тихого дня! Усім до побачення! До побачення!